Каждая великая история имеет свою отправную точку. Для BYD это был 2015 год. И это BYD танк первого поколения с системой DMI. Это был не просто кроссовер, это был манифест. Манифест о том, что зеленые технологии могут быть мощными, надежными и доступными. Они заложили ДНК бренда – безопасность, эффективность, инновации. Но ДНК – это основа, суть жизни в развитии. BYD не просто меняли модели, они эволюционировали. От первых гибридных систем к технологиям, которые на сегодня опережают время. Это BYD Tank L 2025 года. И давайте сразу на чистоту. Раньше танк был чуть ли не единоличным королем гибридных кроссоверов. Но сегодня рынок изменился. Слева поджимает Lysian со своим комфортом, справа Аита с автопилотом от Huawei. Но, правда, все это последовательные гибриды. А если брать ту же весовую категорию, то мы получаем Lynk 0.9 и Fullwin T10. В общем, BYD пришлось реагировать, и они выпустили версию L, удлиненную, и напичкали в нее ее всем, что было на складе, включая лидар. И вот сегодня давайте разберемся, поможет ли это удержать BYD лидерство или время танков уходит. Внешне это эволюция фирменного стиля Dragon Face. Кому-то нравится, кому-то нет. Мне лично сзади он очень нравится, а вот спереди совсем не зашел. А мне вот очень нравится, особенно в белом цвете. Да, серьезно? И спереди тоже? И спереди тоже, спереди особенно. Но это все вкусовщина. Главное здесь размеры. Длина теперь 5 метров 4 сантиметра, колесная база растянулась почти до 3 метров. Что это дает на практике? Машина стала визуально тяжелее и солиднее. И обратите внимание на этот выступ на крыше. Это лидар. Наконец, BYD признали, что одних камер недостаточно для хорошего автопилота в 2025-2026 году. Сегодня у нас на тесте топовая версия DMP Flagship. Здесь под капотом турбомотор 1,5-литровый турбовый на 156 лошадиных сил. Но в основном при движении мотор работает как генератор. Тянут машину только 2 электромотора. Но правда, если мы утопим педаль в пол, то вы сразу вспоминаете, что вы находитесь в гибриде. Кстати, электроверсия тоже есть, и точно такая же, она 7-местная. И вот про мотор, кстати, хотелось бы сказать вам, этим, в принципе, и отличается параллельный гибрид от последовательного. Если бы мы сейчас ехали в последовательном гибриде, при утапливании педалей в пол, у вас был бы мощный рывок, мощный подрыв, ускорение, но мотора вы не слышали бы. Он точно так же бы работал в режиме генератора. Здесь же вот, даже в режиме эко, мы едем, и вот, да, педаль в пол. Я думаю, вы слышите, как он ревет, как ему тяжело. Конечно, для семейного автомобиля суммарная мощность системы избыточна. 200 киловатт спереди, 200 киловатт сзади, вдобавок еще ДВС на 156 лошадок. Итого получаем 700 лошадиных сил, за которые вам придется платить налог. Маленькая ремарочка. Ты забываешь про 30-минутную мощность. Ну да, верно. есть... Итого сколько налог будет на нее? Ну, не 700 уж точно, там около 400, 250. Ну, в любом случае, это все вам расскажут наши менеджеры по продажам. Поэтому пишите им, у них все узнавайте точно, они вам все расскажут. Ну, в любом случае, ребят, налог будет не маленький. Ну и коммерческий утиль туда же. Туда же, да. Копилку. Но зато вы получаете автомобиль с разгоном до сотни 4,3 секунды. Урус так не может, стейдж, обычно точнее. Да, это быстро, это очень быстро, ребят. И нужно понимать здесь, что это не спорткар, это большой, тяжелый 7-местный кроссовер. 2,5 тонны. Да, конечно, в шашечки на трассе там особо как бы не поиграешь, но можно. Но больше эта мощность нужна для уверенных обгонов. Сейчас я хочу проверить, действительно ли можно из него выжать 4,3 секунды или нет. Или нас BYD обманули. Как ты думаешь? Давай посмотрим. Посмотрим. Здесь есть куча режимов. Эко, нормал, спорт, сноу, снег, песок, грязь, умный режим и кастомный, настраиваем под вас. Но есть также еще рейс режим. Вот я сейчас хочу проверить именно в рейс моде. Нам нужно для этого пристегнуться. Машина делает инспекцию, прежде чем разрешить вам
принять участие в драг-рейсе. Смотрите, что происходит. Поехали. Драг-рейс. Проверила, что режим П, двери закрыты, ремень пристегнутый, проверка идет систем. Подвеска, тормозная система, мощность и выдает общий статус автомобиля. Мотор включился, машина загудела, система готова. Поехали. Улетел. Машина, система, вот здесь вот на экране показывает 4-3 секунды. Хитрые BYD. Показали нам. Вы выполнили миссию, но наш независимый приборчик показывает 4,5 секунд. Обратно, а в ту сторону 4,6 секунды. Да, ребят, все это интересно, но никто не будет использовать драг-мод вот на постоянке, да, потому что пока вы дождетесь, пока все это проверится, запустится это долго все. Обычно как? На светофоре стоим, кто-то там кому-то посигналил, нажали спорт-режим, все, автомобиль готов. Давайте протестируем спорт-режим. Поехали. Пять секунд в ту сторону и 4,5 секунды сюда. Слушайте, те же самые 4,5, что и были в драг-режиме. Интересно. По тормозам как будто бы чуть-чуть не хватает. Если сравнивать с премиальными автомобилями от BYD, то как будто бы тормоза здесь немного слабее. Ну, в принципе, оно и должно быть так. Все-таки 4-поршневые суппорта спереди у нас, сзади обычная скоба. Установлена здесь фирменная Blade Battery на 35,6 кВт-часов емкости. Из порта медленной зарядки можно получить 220 вольт на 6 киловатт. Это хорошо. Заряда батареи хватает на 200 км запаса хода. Ну, конечно, по циклу CLTC. В реальности с кондиционером максимум проедете вы 150. Но для города, в принципе, этого достаточно. А вот если вам нужно поехать на дальние расстояния, то здесь поможет бензобак на 60 литров 92-го бензина. Важный нюанс. Бак и батарея вместе дают заявленные 1430 километров пробега. Конечно, по циклу тому же CLTC. Расход топлива в гибридном режиме заявляют 4,9 литра. Но с полностью севшей батарейкой он будет примерно 8-10 литров, в зависимости от манеры езды. В принципе, для такого большого кроссовера это адекватный показатель. Колеса в нашей комплектации 20-дюймовые. А вот если брать комплектацию максимальную с дроном, то будет 21 дюйм. Вообще, Антон, как у нас дела обстоят с этим дроном? Я помню, у Леопарда 3 можно было взять максимальную комплектацию только с дроном. Да, в целом все то же самое, ничего не исправили. То есть максималка только с дроном будет? Максималка только с дроном. И что интересно, она дешевле на вторичке, чем без дрона. Хватит качаться, иди поработай чуть-чуть. Расскажи нам, чем отличается комплектация и какую стоит купить. Ребятки, на самом деле там отличий-то не так уж много. Если мы возьмем полноприводную комплектацию и полноприводную комплектацию с дроном. 3 основных отличия. У вас 21 колеса, есть фаркоп, ну и дрон на крыше, который занимает важное пространство и съедает у вас километр. А еще он съедает панораму. Панораму. Ну а в целом на моноприводную версию, я думаю, никто смотреть не будет, если мы говорим про гибрид. На подвеске BYD не экономили. Здесь спереди у нас двойные поперечные рычаги, сзади многорычажка и стоит умная система Disus C от BYD. Она умеет менять жесткость. Как это работает? Лидар считывает дорожное покрытие, а уже электроника подстраивает подвеску под это самое покрытие. Несмотря на электронику, крены все равно чувствуются. Высокий центр тяжести, как говорится, никуда не делся. Это у нас не седан все-таки. С другой стороны, если сравнивать танк с конкурентами, то этот большой кроссовер на дороге ощущается как спорткар уже, а не как семейный автомобиль. В принципе, то же самое было и в прошлых поколениях. У этой подвески есть 3 сценария езды важных. Первое – это уменьшение клевков. Важное свойство для тех, кого укачивает в машине. Второе – это более точное управление. То есть вообще, в принципе, все автомобили BYD, они управляются очень хорошо. Система у них настроена довольно неплохо. Ну и третий момент важный – это устойчивость на скользкой дороге. Опять же, электроника просчитывает, как лучше автомобилю удержаться на скользкой дороге. То же самое работает и на снегу. Вот Леша говорит, лидар сканирует, а у меня в BYD сейчас с последним обновлением теперь это все делают камеры. Соответственно, у тех, у кого BYD, без лидара, и у DCC есть, все работает так же. Выдвижные ручки сохранились с прошлой модели.
те самые ручки, которые мы не любим, да? Когда они изменят их, я не знаю, но, возможно, изменят. А вот дверь, друзья, стала тяжелая. Она прям еще тяжелее как будто бы стала. Внутри как будто бы все стало дороже, чем было раньше. Вот такие вот элементы красивые, вы знаете, все так гармонично смотрится. Металлическая. Ну, честно, вот садишься и ощущаешь какую-то такую дороговизну, что ли, этой модели. И хочется отметить, что пороги здесь на первый взгляд вроде бы закрытые, но нет. Обратите внимание, нижняя часть, она грязная у нас. И когда мы дверь закрываем, то становится видно, что есть узкая полоска, не закрытая. Мне очень сильно понравилась настройка сидения. Сидушка выдвигается очень далеко. Это, наверное, один из немногих автомобилей, где я не хочу сдвигаться до самого-самого края. То есть я в таком положении ехать даже бы и не смог. То есть я себя чуть-чуть немного сдвигаю вперед. Поэтому я думаю, что настройки сидения хватит всем. И это говорит о том, что даже людям свыше 1,85 м, мой рост, будет здесь комфортно ездить. Настройка руля, к сожалению, механическая. Вот. Ну и, как обычно, у BYD огромное количество физических кнопок. Приборная панель 10-25 дюймов, яркая, сочная. Центральный дисплей 15,6 дюймов. И вот это поворот, он не поворотный, ребят. В отличие от большинства автомобилей BYD, здесь почему-то они эту функцию убрали. По крайней мере, мы ее не нашли просто. Здесь вот куда бы мы ни жали, куда бы мы ни заходили, в настройках этого просто нету. Вращения экрана нету. Система традиционно на английском языке. Сразу из коробки выбирается английский или китайский. И также можно сюда накатить любое приложение с флешечки с помощью APK файла. Две полочки удобные. Хорошо здесь телефон располагается. Левая с быстрой беспроводной зарядкой 50 Вт и с охлаждением. Дальше переходим. Блок клавиш. Удобно, классно, здорово. Подстаканники с упорами скрываются. Подлокотник большой, широкий, а под ним, ребята, пространство. Но не обычное пространство, а это холодильник. То есть как бы сам холодильник находится снизу, и доступ к нему основной сзади, но отсюда вы тоже можете получить доступ к нему при помощи вот такой крышечки. И обратите внимание, как сделана крышечка. Она сделана специально с отверстиями. Для чего? Для того, чтобы вот это вот пространство здесь снизу тоже у вас охлаждалось. То есть можно сюда положить что-то, баночки, колы маленькие, допустим, да, какие-то, либо напитки, либо бутерброд, и подогреть его. Это ж термобокс, он не только охлаждает, он еще и греть может. Поэтому, ребята, а еще можно вот так все это вытащить и сюда поставить 1,5 пива. Вот так вот. И ехать на природу. Понимаете? А такого ни у кого нету больше. Нижняя полочка тоже есть. Здесь у нас USB, Type-C, разъем под карту памяти и розетка-прикуриватель. Бардачок средних размеров, небольшой, не маленький. Хорошо, что есть. А я бы хотел отметить качество сидушек у BYD. Все же всегда они делали это хорошо. Не супер комфортно, как у Лисянов, но вот на достойном уровне. Здесь у меня есть удлинение сидушки. По наклону, к сожалению, нету. Но вот можно себя поднять и опустить в целом. Тоже уже хорошо. Есть массаж, вентиляция, подогрев. В общем, все, что я как бы хочу. А вот здесь есть еще регулировка по наклону тоже так же. Нет, ну вообще сидится комфортно. Мне прям вообще ничего не жмет. Я сижу здесь очень комфортно и могу ехать на далекие расстояния. Футляр для очков. Футляр для очков, да. Но он такой прям дешевенький. Дешевенький. Но он есть. Спасибо есть, огромное, да. Лидар на крыше позволяет машине видеть препятствия в 3D. Автопилот здесь это городской NOA. Navigation on Autopilot. Сам перестраивается, видит светофоры. Так вот, работает он надежнее, чем на прошлых версиях. И вот мне, если честно, очень интересно, дотягивает ли он до уровня Huawei ADS 3.0 или нет. Давайте протестируем. Тестируем автопилот. Даже не автопилот, а функцию удержания в полосе. Сейчас у нас спереди мотоциклист, которого мы аккуратненько вот так вот прям, нет, нормально, дистанция дала она. Видит она, все видит с помощью лидара своего, с помощью камер. Аккуратненько все объезжает, даже в нужных моментах она заехала одним колесом на сплошную полосу. В общем, пока справляется автопилот. Посмотрим, что будет на нашей трассе. Доехали мы до нашей трассы сложной. Попробуем с места запустить функцию удержания в полосе. Ага, говорит, держите D.
Ладно. Запустили D. Нет, не запускали. О, запустилось. С 5 км в час. Это хорошо, потому что когда в пробках вам нужно запустить функцию держания в полосе, на некоторых машинах приходится набирать скорость перед пробкой. Здесь же, пожалуйста, нажали, все, поехали. Подъезжаем к первому повороту. Он довольно крутой, но не самый крутой. Здесь мы прям четко проезжаем. Слушайте, она вообще держится серединки, без малейших замечаний. Я даже сейчас подозреваю, что мы и наш самый сложный поворот проедем очень хорошо. Вот он, самый сложный поворот, 90 градусов. Надеюсь, встречки никакой не будет. Я ничего не держу, смотрите. Друзья, просто без малейшего колебания, без малейшего выезда на встречную полосу. Те, кто следят за нашим каналом, вы знаете, как другие машины проезжают здесь. Ну, некоторые машины, хорошо. Huawei ADS и это ничем не уступает нам. Ну, в целом, да. Слушайте, я раньше думал, что Huawei прям на голову выше. Все. Мы подошли к тому моменту, когда автопилот от BYD выполняет то же самое, что и Huawei. На трассе, Антон, как автопилот справляется? Автопилот сильно прокачали. Вот в отличие даже от моей Xiao, у которой нету лидара, здесь разница прям существенная. Автомобиль едет уверенно, комфортно, не паникует. Елка работает хорошо. Допустим, когда у меня на сяжке включается елка, она дергается. Здесь елка как бы вообще изумительно отрабатывает. Антоха, что за елка-то? Emergency Line Keeping Assist. А, это ты сам придумал? Нет, он сокращенно пишет елка. Елка, говорит, работает. Я такой, Хорошо. «Ништяк». Так, друзья, а сейчас мы замерим радиус разворота. Все-таки здесь уже база увеличена. И посмотрим, как он с такой базой справляется. И давайте посмотрим, что же умеет BYD. 10,5 метров, слушайте. Заявлено у него 5,5 метров радиус. Здесь даже меньше. 5,2 получилось у меня. Моими шагами 5,2 получается метра. Не, подожди, у него заявлено 5,8. Или 5,6, или 5,8. 5,8 у полноприводной. Ага. А мне казалось 5,6. Нет, там моноприводный. Да? Да, вот у полноприводной 5,8. Не, ну я считаю хорошо. Прям В очень любом хорошо, случае. да, очень хорошо. А сейчас мы сделаем замер шумоизоляции на нашей трассе, где мы тестируем все наши автомобили, которые попадают в наши горячие руки. Первый замер 60 км в час. Второй замер 100 км в час. Ой-ой. Ну, вот мне кажется, что шумоизоляция не очень хорошая. Что скажешь, Антон? Ну да, такое же ощущение, что хотелось бы, вот, чтобы в этом бюджете за 250 тысяч юаней было она получше. Однозначно хуже, чем у меня вся. Ну что, ребята, пришло время протестировать задний ряд. Сиденье сдвинуто до максимума, садимся, 1,85 м мой рост. Смотрите, как я поместился-то хорошо, а? 1,78 м. Чтобы прям совсем комфортно было, чуть-чуть бы немножечко водителя сдвинул вперед. Но это Мне? серьезно. А где У нас ты? перерыв. А где ты это нашел? Тут лежал. Тут еще полочка есть. Это какая-то. нас купили с тобой, BYD-шники. Продали за печеньки. Ролик не купленный. Да, полочка есть, полочка небольшая, но под 2 пачки печенья хватает. Подстаканники с упорами. Да, прикольно. Можно и телефон бросить, и всякие там снеки, заначку. Подстаканники нормально. Да. Такой хороший. Заряжаться вот здесь, Type-C. Type-A, Type-C, да. Ну и блок управления здесь. Хочу же. отметить прикольную штуковину, что просто так ты в него не тыкнешь. Блок сразу срабатывает. Да. То есть сначала ты должен раз блокировку включить, а Ага. потом уже менять температуру, включать себе и массаж, и вентиляцию, и... Ну это как у Скорость тебя, любят же детки кондиционера. постоянно там тыкать, да? Тебя бесить. Ну, нет, у меня, допустим, дети, они часто ездят в шортах, и когда встают папе что-то сказать, Случайно. случайно прикасаются к сенсорной Кстати, панели. да, есть такое. Вот. Частенько у меня тоже такое было. Мне интересно, на самом деле, здесь, как выглядит третий ряд. Мы еще там не были, Вот. да, и поместимся ли мы туда с Антоном. Вообще, автомобиль семиместный, как вы знаете, на рынке, на китайском, очень мало семиместных автомобилей. Самое что интересно, он не семиместный так в своем постоянном исполнении, да, то есть если ты хочешь, Да. вот он станет у тебя семиместным. И таких тоже автомобилей, даже таких автомобилей не очень много. Мало. Со стороны дороги, получается, вы не можете пройти на задний ряд, а только со стороны бордюра. Да.
А у меня вот такая магия. Раз. Как у Фулвина, это 10-го. Слушайте, это гораздо удобнее, чем у меня в айдишке. Чтобы между креслами не протискиваться. Да. Ну, потому что она приподнимается вперед, это круто. Но я боюсь, что вот если прямо вот так, я не помещусь. Нужно второй ряд маленько подвинуть вперед. Если ты хочешь подвинуть ее вперед, тогда вот такой человек, как я, здесь бы не поместился за самим собой. Да. Потому что я сидел здесь прямо в притирочку. Давай сдвинем, ну тогда я не знаю, кто здесь поместится. Так, ну, если честно, ты можешь вот миллиметр только назад сдвинуть. Все, Все, да. вот так, да? Ну, здесь прям очень мало места, конечно. Если я опущу, то мне, наверное, будет тесновато. Но давайте разберемся вот вообще по простору этого ряда. Во-первых, мне, под мой рост, мне немножечко давит крыша. Она прям очень близко, и я себя здесь чувствую как-то, знаешь, некомфортно. Ну, почти кулак. Вот такая вот клаустрофобия здесь возникает. Вот зато мы с тобой не толкаемся, смотри. По ширине, да. По ширине хорошо. Я скажу так, что это чисто детский ряд, ребят. Согласен. Никакие тут взрослые, ну, если... Даже подростки. Если податых взрослых сюда засунуть, то можно, да, наверное? Да, там где-то. И пятерых можно. Пятерых. Смотри, плюс есть сенсорный свет, есть вентиляция, Ага. чего не во всех Вот это что автомобилях. такое? Вот Тебе это я сначала задался это вопросом, полочка. это полочка. Это Всё полочка. правильно, это полочка. Я бы вот так, ну, километров 200 максимум проехал. Ну да, один. Один, да. О, не, один ты что-то, господи, тут можно развалиться вообще. Но при этом, да, будем честными. Если разложить третий ряд, Мгм. то места для багажа нету вообще. И что интересно, что автомобиль этот точно такой же по размеру, как мой Polar Stone, ну или ROX 01. И вот там мы сидели втроем даже с Виталием, помнишь, комфортно как. Два кресла. Боюсь, Виталика сюда не поместится. Да. Нет, ну там предназначенный третий ряд Да. под 3 человек. И вот багажник, давайте посмотрим. Что-то мне кажется, что как будто в Поларе он побольше, чем здесь. Как мы видим, да, места здесь практически нету, но вот такие 2 чемоданчика можно поместить с ручной кладью. Если же вам нужно много места, то тогда мы лишаемся третьего ряда. Вот так раз, и вот так 2. И обратите внимание, когда я опускаю кресло, у нас автоматически складывается подголовник. Это очень удобно, конечно. В этом случае тогда мы получаем уже более-менее нормальный объем багажника. Здесь у нас есть подпол, но он небольшой. Вот такие вот пакетики только здесь Я помещаются. хочу отметить, что это самая лучшая полка подпола и багажника во всю историю создания BYD. Вот. Она вот здесь постоянно примчит. Угу. Они зачем-то сделали вот эти вот металлические, вот об этот пластик. Короче, фу, отвратно. Я бы ее менял однозначно, что-нибудь искал другое. Такая боль у меня возникла, когда я вот по неровностям проезжаешь на этом автомобиле, и ты слышишь это брянцание. Вот именно вот от нее. Да. А все остальное в целом, ты говоришь, скрипит туда-сюда. Ну, я бы не очень так сказал, что она прям скрипучая. В багажнике есть розетка, прикуриватель 12 вольт, 180 ватт. Все, больше ничего здесь нету. И, ребят, и вот сейчас тот момент, который мне нравится. Здесь, в этом автомобиле, вы можете сложить полностью средний ряд и получить огромную кровать. Вот таким образом, друзья мои, мы получаем большую кровать. Непонятно почему в этой модели пропала розетка из салона на 220 вольт. А ведь она была очень-очень полезная. И мне всегда нравилось, что у BYD она есть. К сожалению, они ее убрали. Ну и как семьянин хочу подметить, что изофиксы есть на 4 местах, и якоря тоже доступны даже на 5 местах. Посадка BYD мне всегда нравилась. Очень хорошие кресла, комфортные, ничего не жмет, не поджимает. Стойки немного широковаты, какую-то зону они закрывают. В принципе, едешь и чувствуешь себя здесь свободно. Управляемость BYD танки мне всегда нравилась. Острый руль, четкий, информативный. Сейчас стоит режим эко. Если поставить спорт, будет еще информативнее, еще четче. Крены, смотрите, мы сейчас зашли просто в поворот, такой крутой. Кренов практически нету, то есть машина сама по себе жесткая. И вот здесь, ребят, кроется еще один минус, наверное, для кого-то. Подвеска жесткая. Она действительно, на самом деле, она жесткая. Проезжаешь по различным вот таким вот буграм, по камням, все очень жестко отбивает, сильно.
Вообще отдельно хочется сказать спасибо BYD за то, что второй ряд у них средний, комфортный. Здесь есть и вентиляция, и подогрев, и даже массаж. Вот здесь такая кнопочка волшебная, ты этот массаж можешь сразу же активировать, выбрать вверх, вниз. Но он такой, знаешь, на шестерочку. Вот оператор нам показывает на пятерочку. Мы ему больше доверяем, у него авторитетное образование в этом плане. Массажная. Массажное, да. Массажистом в салоне работал. Вот, в общем, хорошо здесь все, ребят. Я, если честно, поражен, что за эту стоимость, тогда, когда они это выпустили автомобиль, они столько много дали. Сейчас, конечно, есть автомобили, которые за 120 тысяч тебе дают больше, и массаж лучше, и прочее. Но давай так, это у тебя полноприводный, я бы сказал, даже внедорожник. Он могет, понимаешь, тут есть всякие режимы, и грязь, Да. и снег, и Песок, прочее, да. и песок, и может он тебя там далеко увезти. В общем, здесь классный автомобиль, который еще при этом быстрый. Вот, знаешь, как всегда говорили, что конкуренция – это двигатель прогресса. Да? И вот действительно мы в Китае здесь видим, что конкуренция реально двигатель прогресса. Ведь столько брендов появилось, и они начали все что-то выдумывать. Они сидят каждый день, что-то придумывают новое, интересное. Автопарковка работает быстро и четко. Есть также режим автопарковки без водителя в салоне. Антон, продемонстрируй нам. Так, я нашел парковочное место, нажимаю, чтобы оно парковалось, выхожу. Обратите внимание, машина заблокировалась, закрыла сама все стекла и поехала парковаться. Ну вот у нас мнимое место парковки. Здесь на самом деле не парковочное место, просто машина сама выбрала, что вот это вот подходящее место для Ну и в парковки. целом там можно ручкой выбрать, да, куда поставить. Ну и, соответственно, можно выбрать расположение либо носом вперед, либо кормой. Да, либо ты можешь выбрать ее, поставить по центру конкретно парковки, либо слева, либо справа прижаться. Это удобно. А еще здесь есть активные динамические жалюзи. В плане безопасности у BYD всегда было все хорошо. Непосредственно здесь свыше 20 активных элементов безопасности, такие как автоматическое экстренное торможение, торможение при поперечном столкновении с впереди идущим автомобилем, контроль усталости водителя, мониторинг слепых зон и другие. В пассивной безопасности все тоже очень хорошо. 11 подушек. Крыша выдерживает 12,2 тонны. Безопасная клетка пассажирского салона на 100% состоит из горячекатной стали. Общая масса этой стали 129 килограмм. И это, как заявляет производитель, один из самых высоких показателей в классе. Вообще, производители редко указывают массу этой самой стали. Но мы покопались в интернете и нашли вот такие цифры. Можете сравнить. Теперь моя очередь поделиться с вами своими впечатлениями. И первое, что я сделал, когда забрал этот автомобиль, включил автопилот, городской автопилот, и он меня очень сильно порадовал. Дальше я выехал на трассу, и тут прям сильно удивился. Неужели они достигли такого уровня? Автомобиль ведет себя в принципе спокойно, ну, если, конечно, сравнивать с моим BYD без лидара и не с таким прокачанным D-Pilot. Все-таки 300-ка D-Pilot показывает хороший уровень. Проекция здесь сочная, большая, информативная. Можете настроить ее под себя как угодно. У меня к ней вопросов вообще нет. Да, хотелось бы лучше, типа, чтобы как было у Лисяна или как у Зикра, но, увы, даже в автомобилях высшего ценового сегмента от компании BYD с проекцией все то же самое, на среднем уровне. А размер HUD 26 дюймов. Одна из отличий флегшип-версий автомобилей от BYD, допустим, от ниже ранга, то, что они не все вам дают, не все прелести в обычных машинах от флегшипа. К примеру, если я включаю сигнал поворота флегшипа, допустим, правый, вот отсвечивается вот такое вот окошечко, ну, то есть слепая зона. Левый в экране водителя отсвечивается. Да, нельзя, к сожалению, сделать все в одном месте, либо не разобрался как. Хочется отметить, что музыка здесь, ну, не самая лучшая. Положа руку на сердце, я лично, по своему личному рейтингу, даю оценку 7. Бас не очень глубокий, да, он громкий, но вот такой не пронизывающий. То есть я сравниваю это даже вот со своей ся, у меня как будто бы музыка там, ну, чуть-чуть получше. Хотя подразумевается, что здесь она должна быть реально лучше. Ну что, ребят, интересный тест. Из чего состоит BYD Tank L?
Задняя дверь оцинковка. И пороги оцинкованные. В общем, весь автомобиль оцинкованный. Везде слой краски 120, 130, 140, пороги 90. Неплохо. Ширина автомобиля практически 2 метра. Давайте замерим салон. 1,52 м спереди и 1,49 м сзади. Хороший салон. Сзади у нас по плечам 1,33 м, по бедрам 1,04 м и в высоту 88 сантиметров. Слушайте, ребят, а клиренс-то под батарейкой 22 сантиметра аж. Прям очень неплохо. Минимальный клиренс, который я нашел, это под защитой двигателя 18 сантиметров. Минусы, конечно, есть, без них никуда. Во всех автомобилях они имеются. Что касается BYD Tango, то раньше было много скрипов в салоне, именно вот по пластиковым деталям. Сейчас же их гораздо меньше. Сделано все лучше. Но все равно кое-где они остались. В принципе, они, наверное, и везде, в этих местах есть верхние люстры, либо где-то вот здесь вот эта центральная часть, она скрипит. Но вот, как мы вам показали, есть также шум сзади во время движения. Вот эта крышка сама, она постоянно там что-то дребезжит, где-то там гремит. Вот. Ну и шум мотора. Опять же, я вам показывал, что педалька в пол, и у вас шумит двигатель очень сильно. Его слышно хорошо из салона. Если вы хотите тихую такую езду, то, наверное, может быть, стоит задуматься о покупке электроверсии BYD Tango, либо других. Следующий минус – это избыточная мощность в сочетании с большим весом, что автоматически означает быстрый износ шин, особенно если часто пользоваться динамическим разгоном. Расход, конечно, здесь немного выше среднего. BYD никогда не славился хорошей экономией. Этим придется жертвовать. А вот что меня сильно расстроило в данном автомобиле, то что здесь, я бы сказал, отсутствует ambient подсветка. Ну, да есть какая-то полосочка жалкая. И если мы посмотрим именно вот здесь на картинке, то это так ярко, сочно. По факту же нет. Тусклая полоска, и по сравнению со старым Тангом тут ambient подсветки, можно сказать, нет. В электрической версии Tango L EV там ambient подсветку не зажали. А еще здесь, как в премиальных автомобильных, жидкость, очищающее стекло, подается через форсунки на стеклоочистителях. Вот так это все выглядит. К педальному узлу и к рулю у меня вопросов нет. Собственно, как и у всех BYD, вы можете зайти в обширные настройки и построить автомобиль для себя. Для меня комфортность сидушки в BYD Tango L близка к максимально комфортной. Вот она не слишком мягкая, не жесткая, материалы очень комфортные, и облегает она вас очень приятно. Единственное, если ваше телосложение такое же, как у меня, пухленькое, то вот здесь будет жать. То есть я сейчас на грани, мое тело на грани того, что дальше точно в этом автомобиле толстеть нельзя. Ну и боковая поддержка, смотрите, какая классная. То есть вот спина вот держится очень хорошо. Цветовая гамма здесь богатая. Кузов есть вот такой, серый с бирюзовым оттенком, серый, черный, белый, белый с серым оттенком и платный за 3000 юаней зеленый. У интерьера все проще. Есть песочно-глиняный с темным потолком и белый цвет с белым потолком. По поводу кооперативного торможения. Здесь все точно так же, как у всех гибридов высшего эшелона, низшего эшелона у BYD. Просто есть стандартная и высокая рекуперация. Все. Ну да, между ними есть разница, но не такая же прям, что ярко выраженная. Значит, за последние 50 километров расход бензина составил 5,7 литров на 100. Но это у нас было в смешанном режиме, где-то мы сильно ускорялись, а где-то ездили чисто так по лайту. К плюсам можно отнести надежную Blade Battery, хорошую динамику, большой суммарный запас хода и ликвидность на вторичном рынке. Конечно же, конкуренты есть, ребят. Конкурентов много, но если вам нужен классический гибрид проверенного бренда, то, возможно, стоит рассмотреть этот вариант. Антон, что ты думаешь по поводу конкурентов? Ой, конкуренты есть? Да. Но по факту я бы, наверное, перечислил 3. Link 09, Да. Geely Galaxy M9 Угу. и, как ты в самом начале сказал, Full Win. да, T10. Да, и Fullwin T10. Собственно, но на Fullwin мы не ездили до сих пор-то. Вот скоро поездим. Да,
Все остальное, ну, туда-сюда, как бы, ну, не очень. Согласен, согласен. Вообще, вот, честно говоря, BYD мне понравился. Вот именно по управляемости, как он ведет себя на дороге. Понравилось то, что они сейчас обновили умные свои системы. И они действительно сейчас на одном уровне с лидерами Huawei. Если бы я тебе дал M9 ключ и BYD танк ключ. Я бы, наверное, взял бы BYD танк. BYD танк, почему? Да. M9, он больше семейный автомобиль. Мгм. Здесь же ты себя чувствуешь прямо на дороге как король. У нас был обзор на мой BYD танк еще предыдущего поколения. И мы назвали ролик «Король дорог». И действительно, как бы среди вот в своем классе он является королем дорог. Ты чувствуешь себя уверенно в потоке. Ну да, если ты выбираешь спорт, ты берешь танк. Если хочешь больше комфорта И больше как бы, места в и салоне. больше да. места в салоне, наверное, Geely M9. Да. Но проблемка такая, что сейчас Geely M9 долго ждать, во-первых, на производство полноприводную. Мгм. Там даже пневмо есть, это тоже, да, плюс большой. А потом еще 180 дней в ожидании. Здесь же, пожалуйста, можешь купить около новую, был автомобиль с пробегом там 5, 6, 7 тысяч километров и сразу ее экспортировать. Но вот Geely M9, она менее мощная, и, соответственно, у тебя налог и утиль будет меньше, чем здесь. Ну, там есть и трехмоторная версия, 3 электромотора. Ну да. Но это я, конечно, рассматривал моноприводную Ну, версию. вот, Вот знаешь, у меня почему-то, если Geely Galaxy M9, то это монопривод. А я если- наоборот, я Если смотрю BYD топ, танк, то только полный привод. ну, это странно. Ну вот в моем понимании так. То есть это машина действительно для души. Ты взял и ты поехал, у тебя вот горит все внутри, Вот мне мучишь. интересно, насколько они долго продержатся именно с этой моделью. Потому что как будто бы сейчас рынок говорит, пацаны, надо двигаться дальше, что-то обновлять. А еще важно понимать, что когда вы приобретаете BYD, это значит нет проблем с запчастями. Их много в свободном доступе, они стоят копейки и, собственно, ну, быстро купить, доставить не вопрос. Но нам, как всегда, интересно, что вы думаете по поводу этого автомобиля. Выживет ли танк на этом рынке конкуренции или нет? Жамкайте колокольчик, ставьте лайки, следите за нами во всех соцсетях, в РУ, Дзене, ВК, везде. А с вами, как всегда, компания PandaWay из Китая. Будьте с нами, и у вас все будет хорошо.